Давайте я немного сориентирую вас по ценам на аренду квартир Нечанги. Простая мини-квартира-студия непосредственно для людей, кто хочет бюджетно жить, стоит около 4-6 миллионов донгов в месяц. И это будет периферия, далеко от моря. Студия или однокомнатная квартира в центре где-то примерно 7-12 миллионов донгов. Это вот будет как раз около моря. Однокомнатная, где хороший комфорт, 9-14 миллионов донгов в месяц. Двухкомнатные, такие просторные апартаменты, 10-20 миллионов донгов в месяц. Зависит от района, от размера, от состояния и от сезонности. Сейчас еще можно снять по адекватной цене, хотя много людей едут к Новому году. Да, и нестабильность в России приводит так же, как и я, экспатов. Если есть у вас вопросы, пишите в комментариях. Я вам отвечу. Вам в ленту.